Я в коридоре все время была, коты под кроватью спрятались. Ну, страшно. Ну, стресс, понимаете, это просто жесть. Это, во-первых, не выспавшись и, ну, неприятно. Вот эти, когда оно летит, вот этот звук противный вообще. Вообще не надоели эти фашисты уже. А чтобы забить перфоратором, нужен свет. Света нету. Ну, видно, провода где-то повредили. Вот ждем. Ну, ужасно. Двух часов ночи пять раз бабахнуло так, что особенно третий, это видно вообще уже сюда. Было страшно, короче. И мы соскочили с мужем и в коридоре стояли, ждали, пока не затихнет все. Вспышка и грохот такой, что дом вот так трясется когда понял, герани пролетели, я их уже по звуку узнаю. И причем он когда в пике заходит, он такой противный, виск у него это. Когда через где-то через минуты полторы второй, потом где-то минут пять перерыв был, и еще три штуки упало. Я выглянул с балкон, балкона, тут зарево такое, искры летят, все горит, дымя расстоит. Место снова зазнало ворожие атаки БПЛА, типа Шахеди Герань-2, 5 одиниць. Постраждали будинки по вулиці Батюка, переулку парковому багатоповерхівки, вибиті вікна. А також найбільше постраждала школа номер 14. На щастя, без жертв.